Я редко ругаюсь, но сегодня ТЦКшники в Днепре получили ебухов от военных, потому что они пытались мобилизировать просто посреди дороги мужчину, хватали его там, пытались применить физическую силу, не имея бодикамер, без сопровождения, полиция просто с какого-то легкового автомобиля и наткнулись на военных и на неравнодушных граждан, тоже других водителей, да, перед которыми они перекрыли дорогу. Если вы хотите устроить гуляние, это я обращаюсь к Гранту и к Пану Сырскому, народное гуляние, то в принципе вы идете верным путем. Я не знаю, каким образом вы хотите улучшить мобилизацию, мобилизируя так людей. Я сделаю небольшую ставочку. Смотрите. вы не понимаете, что это ненормальная мобилизация? Я военный. Это ненормальная мобилизация. Как мобилизировать людей? Просто пиздец. Яша, Яша, пожалуйста. Яша, яша, яша самый главный вопрос. Вы хотите раскачать ситуацию внутри страны? В принципе, у вас неплохо получается. С учетом того, что есть уже данные примерно, да, ну, то, что я вижу, это минимум полмиллиона СЗЧ, а люди говорят о миллионе СЗЧ. Вы хотите, чтобы внутри страны что-то закипело, чтобы вам было очень удобно сбежать из страны на совсем наворованным, то в принципе вы делаете правильно. Если вы хотите, чтобы мобилизация шла, и люди не уходили в СССР, и все-таки на фронте появлялись люди, то поменяйте, <laughs> поменяйте и риторику, и, и способы, и методы, которыми вы хотите достичь этой цели. Потому что то, что вы делаете на сегодняшний день, ни к чему хорошему не приведет.